Всем привет, с вами я, Гоша, и это новая рубрика под названием «Истории у камина». У меня на сегодня только одна история, очень маленькая, и очень такая страшная. Однажды моя мама уехала, и она, все заново начинаю. У меня мама возвращается всегда утром. Я однажды сидел у компьютера и мне не хотелось спать, и я ждал. Я сидел за контактом, как обычно, и вдруг ко мне постучались в дверь. Я подошел к двери и посмотрел в глазок, а там была моя мама. Я открыл и сказал: «Почему ты так рано? А меня отпустили пораньше». Она у меня спросила: «Собираешься спать?» Я сказал: «Нет, я еще не хочу спать». А она крикнула на него: «Иди спи». Я увалился спать, она ко мне подошла и сказала: «Сынок, ты спишь?» Потом она ушла на кухню. Я сказал: «Нет». Потом она еще раз подошла. Сказала: «Сынок, ты спишь?» Я ответил: «Нет». И в третий раз она подошла: «Сынок, ты спишь?» На следующий раз она подошла, спросила: «Сынок, ты спишь?» Я закрыл глаза и начал молиться. Потом я открыл глаза, мамы не было. На следующее утро мама приехала, только теперь уже настоящая. Я не стал ей рассказывать о вчерашнем вечере. Я думал, что она, наверное, хотела меня убить или что-то со мной сделать. Надеюсь, вам понравилась моя рубрика. Пишите в комментариях, продолжать ли мне. Понравилась история, пишите мне в личку истории, которые хотите, чтобы я пересказал. Я пересказал самую простую. И историю камина у меня пока. Я еще рисую камин вот такой вот. И несколько людей. Но пока я буду использовать камин в своем доме в Майнкрафте. Мне от этой истории самому страшно было. Ну что ж, присылайте мне истории. Всем пока.